всегда. Вот сегодня у нас 7 июля 2018 года. Находимся на костре, суббота. Сходили на вечернее богослужение, поужинали. И... Иисус однажды открылся мне, ты мой белый парус, моя ладья, рассекая волны, плывет мне леса, Иисус мой парус, бросил весла я. Ветер благодати влечет меня, берега не видно, все объяло мгла, яростные волны бьются о борта, весла переломаны только надо мной, все такой же белый парус мой, ты мой белый парус, моя ладья, рассекая волны. Вечный оператор. Да не вечно. Ничего не вечно. Здесь на земле. Смотри, наконец-то они проснулись. Наша жизнь из чата там, ребята. Сейчас присоединятся. Чтоб спасти себя, спасение уготовано Богом самим. Белым-белым парусом моим, ты мой белый парус, моя ладья, рассекая волны, плывет в небеса, Иисус мой парус, бросил весла я, ветер благодати. А христианин? Вы откуда песню эту взяли, вот эту поете? Белый парус? Да, что Иисус парус, он нигде так не называется. Да это какая-то песня по-пакистански. Иисус не называется парусом ни в Библии, ни у святых отцов. Парус — это труд человеческий, а Дух Святой управляет, вот это есть. Есть, это житие Моисея. Так что эту песню постарайтесь без этого куплета петь. Без припева. Без припева. Что за песня? Парус — это человеческое. Это про лагерь же. Поют. Да мы не помним. Это хорошо. Глупыми проводите. Хорошо. А, вот что это? Да, мы не можем. Это может быть круче, да, сейчас. Мы с небес голубая. Ребята, слушай внимательно. Стала вера живая, он нас сделал родными, он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане, он нас сделал родными, он нас сделал друзьями, дал нам новое имя. Он дарует спасение, жизнь и радость без меры, и второе рождение. Только искренне веруй, он нас сделал родными, он нас сделал друзьями, дал нам новое имя. Нас зовут христиане, он нас сделал родными. Винти подъехал, барабаш. Он нас сделал друзьями. Ой, Елена Анатольевна. О, гитара появилась. Гитара появилась. Игорь Александрович приехал. Слава Богу. Иисус стал нам другом.
староста. И надели узнали, он дочует недуги. О, слава Богу, гитара пришла. Игорь Александрович. Поклонники. Большой-большой, сердечный аплодисмент. Он насел, друзья. Главный привет подъехал. О, стелится дым. Жук ползет. По капюшону у тебя жук ползет черный. Что-то зелени мало насыпал, что ли я? Надо еще зелени насыпать. Прихожу к тебе я. Нет, иди подержи. Иди подержи ко мне. Пока никуда не ходишь, подкину зелень. И любовь твоя сильна. Прихожу к тебе я. Стволою, стволою, чудеса твои велики. И любовь твоя сильна. Вот ты велик. Я здесь сзади. Прием, девочки. Чудесный день начинается, и солнце играет в лучах. Природа вокруг пробуждается, сияет в счастливых слезах. Закат пурпурно-красный, словно кто-то пролил свою кровь. Я хочу, чтобы всем стало ясно, что такое святая любовь. За ночь светлую зарю, за все тебя благодарю, за то, что отдал за меня свою кровь. Я пред тобою предстаю, я аллилуйя воспою тому, кто дарит мне любовь вновь и вновь. Разгромлены силы темные, и дьявол повержен во мрак. Победы Христа вдохновленные, имеем мы радость в сердцах. Крови у Иисуса прощение, забота о тяжких оков. Лишний для души возрождение, лишнее очищение грехов. За ночь светлую зарю, за все тебя благодарю, за то, что отдал за меня свою кровь. Я пред тобою предстаю, я аллилуйя воспою тому, кто дарит мне любовь вновь и вновь. Сияющий свет воскресенья открыл мне отчизну дверь. Сегодня есть время спасения, о, друг мой несчастный, поверь. Земная жизнь продолжается, но все же приходит к концу. А Божья любовь не кончается, приди же скорей ко Христу. За ночь светлую зарю, за все тебя благодарю, за
то, что отдал за меня свою кровь. Я пред тобою предстаю, я аллилуйя воспою тому, кто дарит мне любовь, но вино. Так, ничего не бросать. Тишина, тишина. Верую, Степа, Степа. Верую,
дальний лес. Верую услышать чайки над тобою, верую услышать свод небес. Как прекрасно Богу жизнь свою доверить, руки благодати над тобой. Новым человеком выйдешь ты на берег, да благословит тебя Господь. Верую услышат камни у прибоя, верую услышат дальний лес, верую услышат чайки над тобою, верую услышат нот небес. И отныне, друг мой, где б ты в мире не был, в памяти пусть будут навсегда. Голубое небо, белые одежды, чистая озерная вода. Верую, услышат камни у прибоя. Верую, услышат дальний лес. Верую, услышат чайки над тобою. Верую, услышат свод небес. Все. А как его сейчас зовут, ездру, который завтра будет? Я уже забыл. Сердак. Синим светом далеким светится, небо звездами озаренное. Тишина, тишина. Место, тишина, я сказал. Вечный рай, где живут спасенные. Слышишь, нет, Илья? Все, тишина. Сердце рвется от счастья и радости. Для меня этот мир любимый, полон света, добра и благости. Синим светом далеким светится, небо звездами озаренное, и легко душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. Синим светом далеким светится, небо звездами озаренное, и легко душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. На земле моя жизнь окончится, пролетит незаметно, как птица. Но мне очень-очень хочется за Россию всегда молиться. Светом далеким светится, небо звездами озаренное, и легко так ушли от костра, от костра ушли. Вечный рай, где живут спасенные. Синим светом далеким светится, небо звездами озаренное. Ушли от костра, я сказал. И легко душе. От костра отошли, я сказал. Ну что не ясно-то? Вечный рай, где живут спасенные. Вы зачем к костру лезете? Обращался ко мне? Ты включил ее сейчас? Да, все идет. Господь, хвалу пою, его твой великий мой отец, ты мой творец, ты мой творец. Возвожу мою честь горам,
возношу мои руки к небу. Я познал, что Господь есть Бог, я земли не знал. Ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою. Ты во твои великий мой отец, и мой творец, и мой творец. Ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою. Ты во твои великий мой отец. Володь. Еще нету. Да, это очень. Прибавлять. Вот это. Двигать сюда туда. Христос родился, в Христе слово.
насладимся. Я жду на перенками, о, ну, насладимся. Я жду на перенками, о, ну, насладимся. Ангели спевают, Христа величают, як на небе, так на земле, не оповедают. Як на небе, так на земле, не оповедают. Никакой сивай мо, Спаса прославляй мо, из Марии рожденного, Святой благословляй мо, из Марии рожденного, Святой благословляй мо. Ныне радость стала, я поневывала, над вертепом зоря ясна, я поражена. Хорошая песня. Знаю, где песни мой народ.
Oh.
закрыть, реально уже есть какие-то. Уже два замечания сделать, третий не закрывается канал, так что видео, которое вам больше всего нравится, скачивайте себе на шестую. Край далекий неземной, летящим крем, судьбы бесконечные Бог отец, бесконечные Бог отец, свои слова неизменны. Там еще можно, да, там еще можно.
Давайте то, что... Там несколько вариантов. Или соль мажор. Три варианта, которые... Да. Сейчас скажу. 22. Начало 11. Репертуарчик поменяли. Заезжай. 16 минут заряда осталось. Я тут процентами заряда батареи, аккумулятора имею, часы. Ну что, аккумулятор скоро достану, будет трансляция подольше. Давайте 15% осталось. Это вот так бывает и солнце, и солнечный диск. А где это? Володя, а как на паузу назад? Да. Ты мне все покажи. Ты же самую кнопку, вот она. Нажми на нее все. Прикатильки.